Всем привет, вы на канале Вечное Лето. Всем большой привет. В общем, мы сейчас арендовали электрический мотобайк. Тырчик, смотрите, вот такой он трехколесный. И сейчас мы хотим отправиться на нем вон туда, вон на ту гору. Наверху там флаг. И посмотрим, какой оттуда открывается вид. В общем, сегодня мы вам расскажем, чем заняться в Кемере самостоятельно, если у вас сорвет башню. Все нам говорят, в прокате, что тырчики очень слабые, они в гору не заедут. Один человек сказал, этот тырчик заедет. Он на двоих, не на троих. Бери его, он 100% заряда, и он тебя довезет на самую высокую гору здесь, где вот флаг. Мы направляемся именно туда, оттуда открывается красивый вид. Мы, когда были на рынке, познакомились с одним продавцом, он турок парень, сказал, съездите, там очень классно. Ну и мы стартуем, нам такие вещи говорить нельзя. Вперед! Газ до отказа, он непобедим. Так, управляется, в принципе, он достаточно просто. Первая скорость сейчас у нас. Чтобы включить вторую скорость, надо нажать на зеленую кнопку. И, собственно, можно управлять одной рукой, он же трехколесный. Поэтому, да, вы не дрёпнете, спокойненько можно ехать. Причем на управление данным транспортом никакие права не нужны. И это очень круто. Тырчик стоит $5 в час. Ой, нам гудят. Просто говорите номер своей комнаты, отель. И если вы сверх часа накатаете, просто потом доплачиваете. Очень удобно. Никакой паспорт в залог не требует, 5000 не просят в залог. Взяли $5, все, езжай. Вообще крутяк. Вообще, для того, чтобы покататься по Кемеру, объехать здесь все, надо перестраиваться. Тырчика более чем достаточно. Что? Он просил пропустить его. Когда вам сигналят, большие автобусы, их надо пропускать, если дорога узенькая. Ну что, мне нравится ветер в волосах. Не нужно надевать шлем, потому что разбиться на нем, мне кажется, нереально. И не надо портить прическу. Это я про Сашу. Видите, какая у него красивая прическа? Я надеюсь, что нам хватит заряда батареи добраться туда и обратно. И хватит мощности забраться на гору, самое главное. Можно было взять велики. Вон, собственно, та гора, куда мы направляемся. Нам ехать 3,5 километра. Я сейчас посмотрел по навигатору. Но я думаю, нам хватит заряда. Если там, конечно, подъем не очень крутой. А вот у меня вопрос. Да. Чисто теоретически. Если кончится заряд, что нам делать? Придется толкать, наверное, его. Толкать тырчик? Офигеть. Это будет вообще весело. Ребята, скрестите пальцы. Вообще комфортно, очень мягкая сидушка. Да, очень комфортно и очень просто управляется. Можно даже коктейльчик. Кайф. И стоит, в принципе, конечно, относительно Таиланда, где за 200 бат, там, получается, 400 рублей вы можете снять на целый день. Но там сейчас штраф подняли до 5000 бат, если вы без прав ездите. А здесь вы можете ездить без прав и не упадете, потому что он трехколесный. Как видите, я вот могу без рук ехать спокойно. Ты так не делай. И вообще кайф, никто тебе ничего не скажет. И вы можете все окрестности, здесь за пару часов проехать, все посмотреть. Мы выехали из самого поселка и сейчас уже вышли на скоростную трассу. Скорость, кстати, 27 километров в час. Несется, машина, зверь. Вообще, здесь, смотрите, уже лесополоса пошла, деревья. Такой воздух классный, ребята, такой чистый. Даже если не взбираться на гору на этом тырчике, можно просто сюда, в лес приехать, покататься, подышать. Вот смотрите, здесь не крутой подъем, но тырчик уже скорость теряет 21 км в час. Если что, Свете придется слезть, и я поеду один. Чего? Чем легче, тем быстрее, Свете. Нет, худей, Саша. Да не, вроде нормально добираемся. Дорога хорошая, это самое главное. Нас все, кто видят, смеются. Наверное, никто на тырчике туда не поднимался. Тык-дык, тык-дык.
Так как руки у пассажира свободны, держаться не надо, можно поделать массаж водителю. Вот это уже, я понимаю, сервис. Кайф. Конечно, мы едем не со скоростью света. И Даже не со скоростью звука. да, то есть, ну, едем и едем. Это самое главное, что мы едем. Лучше плохо ехать, чем хорошо стоять. Да, это, друзья, не пешком сюда идти. Пусть и мы едем со скоростью там 22 км в час, но мы едем. Проблема. Ехать еще очень долго, а тырчик не едет. Я слезла, потому что тут такие, знаете, валуны, и стало очень опасно ехать. Он почему-то не заводится. А он без меня не хочет ехать. Ага. Что это значит? Задний ход. О. Ой, ему надо было подзарядиться. Я слезла, тут видите, какой участок крутой, и мне вообще было некомфортно. Бешеный тырчик. Он вообще неуправляемый, какой относится ко мне. Да, вообще, пошли лучше пешком. Ага. Ну, смотрите, я вроде нормально езжу. Ты смотри, не улети. Знаете, вот когда я вижу, как он так переваливается со стороны в сторону, мне хочется просто идти пешком. Лучше плохо идти, чем плохо ехать. О, кстати, смотри уже, какой вид открывается. Да, красивый. Давай, наверное, я буду подниматься, а ты ехай на тырчике. Обратно поедем вместе, потому что он что-то плохо да. ему. Какой-то он совсем... Все, я поехал. Вперед! Чемпион! У! Да, только мне пиликать. А вы наслаждайтесь красивым видом, ради которого мы, собственно, все это и затеяли. Ну вот, подумайте, хотите ли вы повторить или нет. Саша на этом тырчике похож на пенсионера. Я не знаю, как он собрался на нем забраться на ту гору. Ты думаешь, он летает? Да, конечно, он не очень управляемый, и здесь лучше ездить на внедорожнике. А нам еще вон куда ехать. Это серьезно. 2 километра. Блин, но здесь уже классно видно. Ну, я думаю, можно попробовать, если не получится, вернемся. Саша жалился надо мной. Посадил меня на тырчик. Здесь дорога уже получше вроде. Вот вы как думаете, мы на нем доедем до туда или нет? Делайте ставку. Ой, как красиво вокруг. Уху, не гони. Ладно, показывай. Как красиво вокруг. Правда красиво. Море такое, горы. Прям Бразилия. Не была в Бразилии, но по фотографиям похоже на Бразилию. Дорога, блин, была бы асфальтирована. Тогда бы сюда долететь можно было спокойно. А кто-то едет. Так, машина. Промчалась машина. Мы пыль глотаем. Конечно, он на джипе. Маленький тырчик подмечает. Помахали нам, что такие счастливые, поехали дальше. Слушай, может сесть кому-нибудь в машину? Ага. Светик опять слезла, потому что крутая дорога, она боится. Мопед трясет, кидает из стороны в сторону. Из-за того, что у него 2 колеса, он какой-то неустойчивый, что ли, его бросает из стороны в сторону. И смотрите, сзади меня открывается вид на ту сторону. Тоже очень красиво. И стоит машина, и там, похоже, сидят ребята, влюбленные пара. Как тебе дорога? Вы знаете, у меня как бы температура, нос болит, горло, и вообще не прикольно глотать пыль от джипов и подниматься. Садись. Да он не может двоих тащить. Может. Он весь туда-сюда. Смотрите, теперь с правой стороны открывается красивый вид на город. Море такое голубое сейчас. Конечно, с деревьев не очень хорошо видно, но иногда открываются такие окошечки, и можно разглядеть. Я думаю, немножко похоже на Таиланд. На Краби, Пхукет, что-то такое есть. Как ты думаешь, мы половину пути уже проехали? Да, конечно. Да! Конечно. Ура! Крутяк, мне не надо идти пешком. Вообще пешком не прикольно идти в гору. Сашими, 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 сашими!
Его бросает из стороны в сторону. Можно я пойду пешком, а? Подожди. Отпусти меня. Все в порядке. Да я тоже слышу. Сейчас мы залетим. Ой, посмотрите, какая красота. У Саши руки заняты, не будем его отвлекать. Пусть следит за дорогой. Она здесь коварная. Давайте им помашем. Уступи дорогу. Уступи дорогу. Привет. Да, им-то хорошо, а мы катимся вниз. Он иногда катится вниз и не может остановиться. Мы назад еще не планируем. Мне слезть? Да, не хватает мощности. Ага. вверх. Вот У так нас вот. осталось 2 отделения аккумулятора. А было сколько? А был полный. А полное сколько? 3? 4? Ну вот, как бы осталось, я думаю, процентов 25 заряда. Мы не успеем. Но мы в горы едем, большой расход. Давай У я, меня есть наверное, еще. предложение оставить байк здесь, ключ забрать, его не угонит, и пешком подняться. Мне нравится, давай, Давай? давай. Иначе придется. Иначе, да. Иначе хуже. мы будем его толкать. Окей, тырчик, без обид. В общем, нашего железного друга пришлось оставить внизу, потому что на обратную дорогу нам просто не хватит аккумулятора. Правильно нам все говорили, то, что заряда не хватит. Видимо, все-таки жажда заработать сильнее. Он думает, поймут, что не хватит там, пешком дойдут. Давай их отправим. Чокнутых. Исаул, что ж ты Но они не знают, то, что мы продуманные, мы оставим его и пойдем гулять дальше. Нам идти 1 километр. Прогуляемся, ничего страшного. Не первый раз, не последний. Не первый год замуж. Угу. Мы почти добрались. Я уже вижу флаг. По дороге встретили женщину. Она села на камень. Говорит, все, дальше идти не могу. Я говорю, немножко осталось. Он говорит, вы идите, я не пойду. Ну мы, конечно, полдороги на этом электробайке проехали. Она, видимо, всю дорогу сюда шла. И это непросто. Здесь у нас тоже открывается хороший вид, но это еще не конец. Нам чуть-чуть осталось подняться, и мы будем наверху. Похоже, мы добрались. Дорога была непростая, но в основном для Светика, потому что ей плохо, она еще не отошла, то ли солнечный удар, то ли еще что-то. Прям ей не очень хорошо. Вау. Но вид, конечно, открывается. Это стоило того. О, Вау, какой ветер. И смотрите, здесь нет решетки, каких-то перегородок, ограждений. Один шаг, и ты в пропасти. Это, смотрите, Кемер делится, ну, грубо говоря, на 2 части. Вот этой горой. и сейчас мы хотим подняться по ступенькам, посмотреть, что там, какой вид открывается. Открывается ли он там вообще? Ого, а сюда хоть можно? По-моему, военно-смотровая. Не факт, что сюда можно, но мы быстренько поднимемся. Вот, кстати, флаг развивается. Классно. Вот это виды. Светик говорит, пойдем. Ну что, друзья, будете в Кемере, не поленитесь, поднимитесь пешком или на велосипеде, на машине. Но не на тырчике. Да, на чем угодно. Чтобы просто полюбоваться этой красотой. Кстати, вон гора Тахталы. Туда тоже возят на экскурсию. Там тоже классный вид открывается. Но здесь не менее крутой вид. Здесь можно более детально все разглядеть. И нет очереди, нет толкучки. Не нужно ждать людей, кто там что сделает фото. Вы здесь практически одни. И здесь не холодно. You make me feel like all those kids that were supposed to stay the night but changed their mind and call their mommy. You are not me, I am dirty. You make me feel like. Вот здесь, кстати, тоже открывается классный вид. Remember that day we met for coffee and you were late. Можно прогуляться по камням. Вот здесь, смотрите, полазить и пройти вон туда. И сделать красивые кадры на фоне этих гор, на фоне ущелья. Смотрите, как здесь все красиво. Обалденно. Ну все, вроде бы показали, посмотрели. Я считаю, забраться сюда нужно обязательно каждому, кто бывает в Кемере. Очень живописно, интересно. И смотрите, сюда кто-то бегает. Ого, это серьезно. Забежать на гору. Вот она всегда так делает. Я ухожу и не слышу, что она не идет. В итоге
Она где-то сзади остается, а мне кажется, что она рядом идет. Куда ты останавливаешься? А я в сторис там видео забыла записать, вот записала. А, молодец. Не жалеешь, что поднялась? Нет. Не устала? Нет. Ну ты так тяжело поднималась. Да. Но когда поднялась, силы уже пришли, да? Ну, конечно. Такой красивый вид, это такое, ну, классное место, и фотографии красивые для инстаграмчика. Ой, платье задрала. И видос хороший. Я надеюсь, наш мопед не угнали. Кто знает, что с ним могло случиться. В Таиланде могли на него напасть обезьяны и разодрать сидушку. Кстати, хорошо то, что тут нет обезьян. Ура! Тырчик на месте! Но я так и знал, он никому не нужен. Да, но, не скажи. Это ж аппарат. Механизм. У него есть пульс. У него есть задний ход. Что это за сигнал? Ты на камень прям наехал. Все, это был поворотник. Садись. Давай еще подальше отъехай. Вау. Я не люблю, он так на бок может завалиться. Как-то... Тут он рычит. Прыгай. Так и я. Прыгай. Такс. Давай поедем так на спуске, как сказать. А, без аккумулятора? Ну да. Давай. Уху! Ну вот, и не расходуется, да, аккумулятор? Да. Голова. Вау. Тут надо, главное, не разгоняться, а то начинает Заносить. не заносить, а прокручивать тормоза. Ну так, потихонечку. Мне кажется, идти даже комфортнее, чем на нем ехать. Нормально, кстати. Тихо. Ой, какое солнышко. На закате сейчас еще краше виды. Слушай, Конечно, надо на закат приезжать и делать классные кадры на закате. Тогда свет идеальный будет. у нас тоже хорошие получились. Ну да. Саша сейчас говорил о том, что я развалилась тут как король. А он типа мой слуга меня тащит. Я как на моторикше здесь колеса кручу. Ну да, я просто действительно развалилась тут. Ну хорошо, еще бы кто-нибудь веером махал. И попить, уже пить охота. А, не разгоняйся! Что за экстрим? Стопе! Хочешь, я пешком пойду? Нет. Я тут остановился и решил послушать тишину. Послушать, как тихо здесь. Что-то в этой тишине есть. Прекрасно. Все идут на нас, так смотрят. Я это не понимаю, они нам завидуют, то что мы на транспорте. Или они нас за дураков считают. А вам далеко еще идти, вы знаете? Я думаю, до сколько доплетусь? Мои все впереди уже. Там красиво. Ну, И понятно. Это того стоит. Вот, все пешком идут. Одни мы едем. Лучше медленно ехать, чем быстро идти. Но мне кажется, наш лайфхак сработает. Как добраться на этом электрическом мопеде. Надо заехать где-то до середины, можно даже дальше. И метров 800 пешком пройтись. Это несложно. Это лучше, чем прям из Кемера полностью идти сюда. Реально устанешь. А полдороги можно проехать и там 800 метров пройтись пешком. Это оптимально. Вот что делает лень. Мне кажется, Саша в прошлой жизни был Генри Форд. Ага. Кто-то бегает. Ты что, бегать можно? Это не было запланировано. Это не для нас. Это тебе не клик и не фина. Мы выехали на асфальт, и теперь можно по инерции спускаться вниз даже без включенного аккумулятора. То есть батарея у меня, опять же, не садится. Я думаю, там заряд надолго еще хватит. Мы уже в городе, вольготно здесь рассекаем. Мне нравится этот мопед электрический. Быстро на нем не разгонишься, но это и не нужно по такому маленькому городу. Комфортно перемещаться и на таком транспорте. Я считаю, их вообще бесплатно должны раздавать всем.
и катайся, изучай город. Классно было бы от отеля, чтобы каждому давали такой мопед, и ты мог гонять. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things. У нас осталось там одно деление от аккумулятора, так что, в принципе, мы добрались спокойно. Аккумулятор не сел, все нормально. Можно пользоваться данным вариантом, не до конца доезжать, если вас двое. Если вы один, мне кажется, он дотянет и туда-обратно. Если вы вдвоем, все-таки, наверное, надо метров 800 пешком будет прогуляться. Но это лучше, чем идти туда всю дорогу пешком. Мне понравилось. За все мы отдали, получается, вначале 30, потом 40, 70, да? Да. 70 лир. Ну, где-то 750 рублей в среднем. Конечно, удовольствие не из дешевых. Но когда ты хочешь сэкономить свои силы, но потратить деньги, мне кажется, это оптимальный вариант. Ну, по крайней мере, здесь. И время сэкономить. Мы еще можем пойти в кафе посидеть. Да. Так, пиликай. Так что выбирать вам пешком туда пиликать или электромопед и забраться на гору. Но туда забраться обязательно стоит. Что ж, друзья, у нас на этом все. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. До новых встреч. Пока.